Глава да, да. а администрации не был, да. Глава администрации был, я просто видите, меня что я опоздал. Ну, такая ситуация. Было совещание от медицины довольно. Поэтому опоздал. Ну, мой радник тут присутствует, Надежда Игоревна, она в курсе дела. Мы, друзья, я рад, что вы, в принципе, мы под вашу дирекцию, под вашу юрисдикцию попали. Потому что вы наши, вы потеряли. А я рада. Чаще Я знаю, что это хорошее дело, и хорошо, что Юрий Павлович тут остался с нами работать. Я думаю, что моим коллегам, чистким головам, ну и общественные организации, которые тут присутствуют, я думаю, помощь будет от вас и будет все хорошо. Поэтому желаю вам удачи и действительно поддержки со стороны районного совета что со стороны депутатов, мы готовы все все мероприятия, как и вам надо, по-моему, готовы. И ну, коллеги сельские советы, которые тут присутствуют, я тоже их благодарю, у них на русском они и вчера были, и сегодня будут, и каждый день почти их вызывают сюда в пути. Ну, держитесь. Да но, вы... Ну, я не ну, навеки рассказал, но сейчас вам потруднее, тогда, может, в чем-то легче было, а сейчас вам в чем-то труднее, в чем-то легче. Но у нас тоже должны похвалить, что у нас хорошие сельские головы. Недаром не я скажу, что на выборах просто коллеги я а знаю, что вы знаете, что они практически все на выборах пришли единогласно, у них победа была практически от 80 до 98 процентов. Да, да. И у нас только три новых, из них два это было вакансии, ну один человек победил там, оно да, победит. То есть они все достойные, люди за них голосуют и поддерживают, и у нас уже, слава Богу, они много создавали но осознав, то есть люди опытные, грамотные и знающие дело. Поэтому, я думаю, и с вашим центром будет работать хорошо. Поэтому спасибо за все. Спасибо. И для громадских организаций мы, в принципе, даем информацию, потому что там пришли изменения по закону, и уже будут документы принимать уже в бюро. То есть в сумме можно и не будет. И уже информацию даст. Десь... Громадские организации тоже активные. И Чистый Сеем, и Ярослав, тоже с молодежью занимается. Он и, он, и у нас парламент возглавляет районы молодежные. Ну, с мы тоже сотрудничаем, с Евгением Ивановичем, ну, так получается, да, немного лучше, немного лучше, но, ну, в принципе, сотрудничаем. В принципе, работаем. Да, поэтому ваша помощь будет ну, необходима, мы, я думаю, это хорошо. Да, дякую. И мы, в принципе, дополним еще Евгения Ивановича в том, что мы співпрацюем с громадскими организациями достаточно серьезно. В каком плане? Они рекламируют центры, І в той же час вони приходять до нас, якщо необхідна їм допомога. І, взагалі, ті організації, які співпрацюють із нами, ми проводимо і стали, і вирішуємо проблеми, допомагаємо організувати уже. між, крім кроме того, що ми сумський місцевий, якби міжрайонний центр, який охловує п'ять територіальних громад, ми ж ще й знаходимося в обласному центрі. І, звичайно, на рівні області ми також вирішуємо ці питання. Тут действительно присутствуют общественные организации, те, которые работают. Не те, которые на бумаге там что-то пишут. Ну, Чистые семьи вот организация. Делать, да. Да. и молодежные организации. Именно те, что что-то делают, вот они сюда и у вас. К вам они пришли. Поэтому это хорошо. Александр Викторович, вы